Привет всем, доброе утро, добрый вечер, добрый день, в зависимости от того, в какое время суток смотрите это видео. Хочу поделиться, есть вот такой вот iPhone 4s, ну без разницы какой, 64, 32, 16. В моих других видео видно, менялась задняя стенка, стекло, ну дисплей. Сейчас заметил, появился вот здесь люфт. Решил посмотреть, в чем проблема. И если кому-то будет интересно, разберу. Если кому-нибудь пригодится, пожалуйста, не жалко. Все, спасибо.